Сижу, работаю, и тут резко потемнело в комнате. Вы посмотрите, какая пурга началась. У нас давно такого не было. Боже мой. Вот это пурга. Метелица. Прям резко. Было светло. И тут на тебе. Ого. Вот это замелтает. Ну, блин. В этом году у нас Новый год со снегом. Завтра уже Новый год. Завтра 31, сегодня 30. 30 декабря. У нас на улице пурга. Вау. Боже, я не знаю, сколько лет у нас не было вот именно на Новый год снега. Очень много. В основном всегда вот снег, конец февраля, начало марта было. Но чтобы вот так вот в декабре, очень давно. Я уже и не помню, сколько лет подряд у нас на Новый год просто плюсовая температура. А в этом году нам прям подарочек на Новый год. Пурга.